Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить очень интересный рецепт вкусного, нежного, ароматного чизкейка. Всем настоятельно рекомендую его приготовить. Порадуйте себя и своих любимых. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне! Я подготовила разъемную форму, она у меня 21 см в диаметре, все выстилала пергаментной бумагой и промаслила растительным маслом. В этот торт подходит любое бисквитное печенье. Я взяла печенье лотус. Здесь у меня 250 грамм. Нам нужно все хорошо измельчить. А сейчас на печенье нужно смешать с маслом. Добавляю сюда 80 грамм растопленного сливочного масла и все хорошо смешиваю. вот такая масса должна получиться. Склеиваться она должна вот так между собой, соединяться в один пласт. Печенье лотус лицевой стороной выкладываем к бортику. И сейчас потихоньку выкладываю основание, так чтобы печенье наше держалось. И все, вот так поджимаем и формируем основание. Итак, у нас уже практически все готово. Основание, бортики. Все хорошо прилегает к стенкам формы. И сейчас готовим начинку. А сейчас 500 грамм любого сливочного сыра, желательно охлажденного, отправляем в глубокую емкость. Добавляем 100 грамм сахарного песка. 150 мл охлажденных сливок. Минимум должны быть 33% жирности. И сюда же добавляем 2 яйца. Немного добавляем ванильного экстракта или ванильный сахар, грамм 5. И все смешиваем венчиком. Вот такая нежная масса у нас получилась. И все отправляем в форму. Итак, разровняли поверхность и сейчас чизкейк отправляем в духовку. Включаем верх-низ, выпекать будем при 130 градусах полтора часа. Смотрите по особенностям вашей духовки. А сейчас чизкейку дадим полностью остыть, а пока приготовим карамель. Я подготовила все необходимые ингредиенты, чтобы приготовить сливочную мягкую карамель. Слегка она у нас будет подсолена. Для этого нам понадобится 180 грамм сахара, 80 грамм сливочного масла, 82% жирности. Понадобится 150 миллилитров сливок. Сливки у нас жирные, 33% жирности и выше у меня 33. А также понадобится арахис. Арахис у меня уже поджарен, он даже немножко и солоноватый. Здесь у меня 160 грамм. Итак, идем варить карамель. Огонь чуть ниже среднего. На сухую сковороду высыпаем сахар. Сахара 180 грамм. Ничего не трогаем. Дожидаемся того момента, чтобы сахар начал таять. Уже немножко движение начинается. И мы вот так слегка помогаем. Если вы сразу начнете сахар смешивать, он начнет комкаться и моментально начнет превращаться в окаменелости. Поэтому аккуратно. Вот так, все хорошо смешиваем. Сейчас сюда же добавляем сливки. И сюда же добавляем масло. Нужно быть очень осторожными, чтобы не обжечься. До растворения масла и выключаем. Немножко еще добавляем соли. И щепотку соли добавляем. Немного. Все хорошо смешиваем. У нас все готово. Снимаем с огня. Масса без комочков, абсолютно однородная. Она еще даже не остыла. И сейчас сюда мы отправляем арахис. И все хорошо смешиваем. Погружаем арахис в карамель. Какой аромат потрясающий. Все, дадим остыть и будем уже выливать на чески. А пока он у нас в холодильнике дожидается своего звездного часа. И сейчас аккуратно, равномерно распределяем по поверхности. Итак, ровным слоем уложили арахис с карамелью и сейчас отправляем в холодильник для стабилизации минимум на 3 часа. Итак, дорогие друзья, ароматный и нежный чизкейк готов. Вы даже не представляете, какое вкусное сочетание. Порадуйте себя и своих любимых. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Нажимайте на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь пока-пока, до новых встреч на канале Вкусная еда с Хадиджей.